Мир вам! Продолжаем читать владыку Афанасия и его книгу «Открытое сердце Церкви». В наше время мы сталкиваемся с вопросами и проблемами, которых раньше не было у людей. Не было такого явления, как глобализация, не было ни объединенной Европы, ни массовой миграции, ни многоязычия. Всего этого не могло быть ввиду условий того времени. Тогда были ереси, были враги церкви, существовала миграция, но в другом виде. Сегодня каждый из нас призван сформировать свое отношение ко всем этим явлениям. Какова должна быть наша позиция как православных христиан по отношению ко всем этим явлениям и процессам? Мы призваны проповедовать, что каждый народ должен уважать религиозные верования и традиции других народов, что людей нельзя судить по их религии, по цвету их кожи, по их полу, и мы не должны быть категоричными. Человек сам по себе есть великая ценность. Проблема, оказывается, не в других людях, а в нас самих. Если человек кричит и создает шум, то проблема заключается в нем самом. Когда ты не ощущаешь, что у тебя есть какая-то проблема, когда ты уверен в своей вере, когда ты уверен, что твоя вера истинна, и ты чувствуешь это на опыте, тогда ты не ощущаешь никакого страха, никакой угрозы, никаких трудностей. И когда тебе нужно будет сказать какое-то слово, то ты скажешь его в мире, с великодушием, с внутренним спокойствием, и не будешь совершать действий, свойственных человеку, сомневающемуся в своей вере. Обратимся к святым отцам и опыту церкви. Святые отцы всегда были уверены в своем уповании, были уверены в том, во что верили, и по этой причине не боялись и не чувствовали необходимости уничижать других людей. Здесь есть тонкий момент. Как можно любить и принимать других людей, не принимая того, во что они верят? Где золотая середина? Как можно не отречься от веры Церкви Христовой и от традиций своего Отечества и при этом не уничижить другого человека? Мы должны быть людьми, очень хорошо понявшими Христа. Человек, понявший Христа, проникшийся Христом и Духом Евангелия, помогает другим людям, успокаивает, утешает и созидает их, несмотря на то, что иногда может выразить несогласие с ними. Он может спокойно сказать: «Я не согласен с тем, что ты говоришь», но это не значит, что мы враги. Можно любить другого человека, быть готовым за него умереть, но быть совершенно не согласным с ним. Человек, имеющий в себе Дух Христов, бесстрастен. У него нет ни тени зла, ни страстности по отношению к другому человеку. И о себе он ничего не мнит, но, действуя человеколюбиво, становится непоколебим в своих убеждениях. Например, кто-нибудь тебе скажет: «Что это такое? Какая разница? Мусульманин, христианин. Мы все верим в одного Бога, а все остальное мелочи». Если ты согласишься, то это будет неправильно. Однако также нельзя ответить: «Нет, это не так. Разница в том, что ты попадешь в ад, а я в рай». Человек, имеющий в себе Дух Христов, не может никого послать в ад, потому что считает, что в ад попадет он сам. Преподобный Силуан говорил: «Все спасутся, один я погибну». Отцы церкви не могли даже вместить, что придет время, когда дьявол, который есть выражение полного отпадения от Бога, навечно будет разлучен с Богом, будет вечно пребывать в аду. Поэтому Авва Исаак говорил: что такое любить все творение? Это значит молиться за людей, за творение, за пресмыкающихся, за растения и за демонов. Безграничность любви святых не давала им принять сердцем, что даже единственное творение Божие может оказаться в аду навечно. Преподобный Силуан говорил:
Мы не можем думать, что окажется человек в мире, который будет разлучен с Богом. Молясь со слезами, он просил: «Господи, молю Тебя, да познают Тебя Духом Святым все народы земли». Церковь молится и печется о том, чтобы весь мир познал Бога Духом Святым. Именно этого мы просим у Бога. Мы не осуждаем никого. Это не наше дело. Это нам претит. Мы обязаны молиться за всех, чтобы все познали Бога Духом Святым и пришли в единство веры и познания. Ефесянам 4:13. Как мы себя ведем в повседневной жизни? Когда мы имеем внутри себя Дух Божий, тогда можем идти по этому узкому пути, избегая двух крайностей — конформизма и нетерпимости. Если же твоя вера основана на логике, тогда бойся, потому что может появиться человек с более сильными логическими аргументами и победить тебя. Но если твоя вера не рациональна, а основана на опыте, то разве сможет кто-нибудь отнять у тебя твой опыт познания Бога? Апостол Павел говорит: «Кто отлучит нас от любви Божией?» Что может отлучить нас от любви Божией? Православный христианин — это уравновешенный человек, который любит весь мир и молится за божественной литургией за весь мир, чтобы не погиб ни один человек. Больше этого ничего невозможно сказать. Просто мы должны любить всех людей. Важно научиться уважать друг друга. У всех у нас есть какие-то свои принципы, какой-то свой образ жизни, который может отличать нас от других людей. Но это не значит, что мы должны становиться им врагами. Если у нас здоровый взгляд на человеческие отношения, это значит, что мы принимаем каждого человека таким, какой он есть, не заставляя его подчиниться нашей воле. Не хотим завладеть его свободой, поскольку он отличается от нас. Если сам Бог уважает нашу свободу, то кто мы такие, чтобы владеть свободой других людей? С другой стороны, мы также не должны подчиняться тому, что делают другие, если этого не желаем. Мы должны иметь мужество быть самими собой. Каждый из нас должен научиться бороться с недовольством и с плохими мыслями против другого человека. Мы созданы не для того, чтобы быть страстными людьми, а для того, чтобы быть наполненными любовью. Все чуждое нашей природе мы должны отгонять от себя. Кроме того, если мы научимся принимать человека таким, какой он есть, то будем выполнять то, о чем говорит Христос в Евангелии. Смотрите, не презирайте ни одного из малых сих. Матфея 18:10. То есть даже самого, по нашим представлениям, последнего человека, хотя такого человека не может быть, мы не должны презирать. Любой человек является образом Божьим и нашим братом. Мы не представляем собой нечто лучшее или большее, чем он, чтобы им пренебрегать и его отвергать. Очень важно принимать другого человека, признавать его ценность, его достоинство, видеть в нем образ Божий вне зависимости от цвета его кожи, от его пола и веры. Другой человек — это ты. Он ничем не ниже тебя. Если я уважаю другого человека, это не значит, что я принимаю то, во что он верит. Но я его не умаляю, я над ним не насмехаюсь, я его не осуждаю. Отвергать другого человека по той причине, что он отличается от тебя, самое легкое, что можно сделать. Если же ты человек Божий, то должен научиться этому искусству из искусств — принимать другого человека. Это делает церковь. Церковь — это объятие. Церковь согревает человека, а не прогоняет. Вот этому мы должны учить современных людей. Мы должны стать хорошими православными христианами. Мы должны оставаться верными нашей традиции и православной вере, и в то же время не быть шовинистами, националистами и закомплексованными людьми. Мы должны быть благородными людьми,
и уметь говорить о своей вере, где бы мы ни оказались. А сердце наше должно быть подобно саду, чтобы оно могло принимать и утешать всякого приходящего к нам человека. Мы должны научиться благодарить Бога за все блага, которые имеем, за все, что Он дал нам. Когда мы видим все, что дал нам Бог, то понимаем, что имеем очень многое, чего нет у других людей. А порой наоборот, у других людей есть очень многое, чего нет у нас. Одиноковых людей не существует. Об этом постоянно говорят и церковь, и святые отцы. Нет человека, подобного другому. Мы похожи, но каждый уникален и неповторим. Если я мыслю таким образом, то не могу отвергнуть другого человека, не могу ему позавидовать, но могу радоваться за него, за дары, которыми он обладает, за его отличие от меня. Мы все вместе представляем собой человеческий род, ради которого сам Бог стал человеком. Мы должны видеть в своем брате себя и свое дополнение. Своими различиями мы дополняем друг друга. Значит, глобализация и многокультурность являются не такой большой проблемой, какой мы себе их представляем. Главное — стать православными христианами, стяжать дух Христов, полюбить Бога всем своим существом. И тогда мы увидим, что весь мир помещается в нашем сердце. Нам остается приобрести эту связь с Богом, стать радостными, свободными людьми и молиться, чтобы все люди полюбили Бога, чтобы никто не был отлучен от Него.